пишет, пал под иконой падает, ВД. Смотри, смотри, что пишет. Пал под иконой падает. Лол, блин, клоуны. Что, меча нет у меня? Ладно. Гони шлюху в будку. Он, короче, по всему Диону зовут. Какао пойдет, он с какао пойдет просто и все. Феникс, дамаш. Ого, крит 357. Да не. Надо паладина резать. Только что под иконой ШК в Д. Ой, под иконой ШК. Бил по пронубу. Короче, 19 урона. Потом 21, 23. И там что-то 167. Ну такое. И крит 2200 дал. Даже не было там 2200, 237, что-то такое. Ну это просто смешно. Давайте резать еще паладина дальше. Подойди, я тебе не дам то, не дам. Короче, она тебя стилит, что ли? Она тебя стилит? Нет. Ну это ошибка была сюда выбегать, за ней гоняться. Ну уже и форт закончился. С другой стороны обходи. А, блядь, ты со мной бежишь. Да с какой другой стороны, блядь? Это паладин, это ненужная, блядь, чепуха просто. Со скоростью бега в 176. Нож вообще кинжал не проходит на него, блядь. Это просто банка для подноса хп другим ДДшникам. О, этот 161 прибежал и смотрит на баф. Думает, что случилось? Где все? Бежит. Где это говно? У него баф, походу, закончился. Трахнул ежа. Блин, мне бы агро на него закинуть. О, стил. Да? А, ну у меня уже закончился, да. Вот только стил прожимаю, блядь, она убегает. Давай, я к тебе, короче, подойду чуть-чуть. Да он в город убежит. Короче, нож против СБ закончился чем этот бой? Тем, что СБ ушла в будку. Неинтересные бои против СБ. Ну, когда у СБ есть маневренность, да? Если бы на форте где-то, там, то можно было бы ее прижать.
Пошли на рибалку.